причин, почему круиз – это идеальный отдых для всех. Первое – это удобно. Тебе не нужно бронировать отели, искать билеты, думать о трансферах. Ты просто заходишь на лайнер, и все уже включено. Второе. Ты видишь сразу несколько стран за одну поездку. Каждое утро новый город, новые эмоции, без чемоданов и переездов. Третье. Это выгодно. Питание, жилье, развлечения, даже шоу – все включено в одну цену. Четвертое. Это безопасно. Круиз признан самым безопасным видом отдыха. Есть стабилизаторы качки, медицинский персонал, охрана и строгие стандарты безопасности. Пятое. У тебя всегда есть выбор, где покупать круиз. Но через платформу InCruises это максимально выгодно. Мы экономим, копим и путешествуем чаще. Если ты хочешь круиз, напиши мне.